Всем привет! Вот приехал ко мне очередной VR6 под названием AES. Моторы эти начали выпускаться в 91 году. И, по-моему, как раз мне первый попался вот этот ААА. В чем отличие? Поршни диаметром 82. И стоял этот мотор была такая модель Volkswagen Bora. То есть можно сказать, что теперь этот мотор стал мотором ААА. Увеличение диаметра на 1 мм привело к увеличению объема всего на 69 кубиков. Ну, как известно, наибольшее увеличение объема дает увеличение хода поршня. Как видите, при установке этого блока используются штатные заводские отверстия. То есть эта сторона, которую сейчас расточил, отверстие здесь. Соответственно, если перевернуть блок, эти отверстия нанесены зеркально на этой части. Вот эти цилиндры станут в вертикаль. Угол, по-моему, 7 градусов всего. Болты, которые крепят блок к плите, даже не выпадают. Ну, остается там зазор. Плита — это одна из первых, которую изготовили мне в конце 98-го или начале 99-го. Поршни. Второй ремонт выпускает только фирма КС, как сказал мне хозяин. Ну, привез он его где-то неделю назад. За неделю заказал 81 985, зазор 2,5 сотки. Я сделал 3. После этого отханигую, сниму его с плиты, поставлю уже на плоскость поддона и фрезерну плоскость. Следующим мотором этого семейства стало появление VR5. Попадались и такие мне. Честно говоря, не помню, какой они цилиндр убрали. То ли этот, то ли... Ну, скорее всего, вот тот, потому что старались, наверное, минимум переделок. Если этот цилиндр убрать, сложнее тут будет с этими крышками. Честно говоря, не помню. Ну и следующий, это W12, как вы знаете, в алюминии. Делал вот такие, тоже на плите. 3 угла, 3 пары этих косынок. То есть делаешь одну сторону, переворачиваешь блок, делаешь там ряд, гильзуешь, ханинуешь, разбираешь, ставишь еще одни косынки, делаешь уже внутренний ряд на одной и второй стороне. После этого опять разбираешь, ставишь косынки уже на плоскость. В общем, делали, знаем. Ну, наверное, все на этом.